ему на брюки дал бы. Смотри, а стыдно. Тебе вообще ноги. Ведь он уже не маленький. Ему совестно ходить раздетым сейчас не старые времена. Ну я тебе говорю, ну хоть свитер ему купить, смотри, стыдно. Ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым. Да я тебе говорю или нет, хоть бы свитер ему купить. Ты что, меня не слышишь? Не слышишь ты, что притворяешься, я тебе говорю? Или не слышишь? Притворяется, притворяется, сидит. Хоть бы свитер ему купить, смотреть стыдно. Ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым, сейчас не старые времена. Я тебе говорю, ну хоть бы свитер ему купить, смотреть стыдно. Ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым. Хоть бы свитер ему купить. Смотреть стыдно, ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым, сейчас не старые времена. Каша, каша, телевизор, каша, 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 телевизор, мормышки, мормышки, каша, каша, телевизор, мормышки, мормышки, мормышки. Мормышки, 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 мормышки. Каша, каша, телевизор, каша, телевизор. Ну хоть бы свитер ему купить, смотреть стыдно. Ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым. Сейчас не старые времена. Я тебе говорю, хоть свитер ему купить, смотреть стыдно, ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым, сейчас не старые времена. Да я тебе говорю, хоть свитер ему купить, смотреть стыдно, ведь он уже не маленький, ему совестно ходить раздетым, сейчас не Hey!